Заезжает клиент на автосервис. Что-то стучит. Блин, этого просто вот не передать. Это все хуйня. Здесь еще колесо не снято. Блин. Попытались открутить колесо. Да это пиздец. Вот как до такого можно доездиться, что, блядь, что-то стучит. Ну, ни хрена себе что-то стучит, блядь. Не, ну стучит нормально, смотри. Вот сейчас там оторвут. Просто. Это просто пиздец. Блин, что камера не фокусирует. Пиздец. Это в машине что-то стучит. Приехали в сервис. Че, говоришь, сколько можно покататься? Да. Ну-ка еще покажи. Класс. Дружище, ну я так даже боюсь, отсюда выехать уже нельзя на ней.